самый бесячий персонаж в Sonic Forces Speed Battle. Это Мефилис. У него атаки не столько как сильны, а столько бесячие. К примеру, этот Рой Теней или его клоны. Ими надо просто спамить, и ты забираешь способность. Кольца не отбираешь. Это будто как издевательство. Я против вас, если он на 6 уровне, все, вам конец. Вам просто будет спамить этими клонами. Это вот даже Инфинит не такой бесячий, как он. Видите, даже преследующая тень это еще хуже, чем у Инфинита его, который делал... В общем, Мефилис очень бесячий персонаж. Так что, блин, как же...